Доброе утро, друзья. Время 7:30 утра, еще луна у нас. Сегодня температура у нас -9. В 6 утра было -6. Вот так все серо. А у нас неприятность. Костя вчера там спрыгнул с высоты или подвернул, или сломал ногу. В больницу не поехал. А к вечеру это все опухло, посинело. И поедем мы сейчас в станицу Полтавскую, в район. Но не хочет ехать. Как красиво. Уже светает, а луна висит. Вот она. Сейчас курочек накормлю, да поедем. Весь снег замерз. Вчера ничего не снимала, потому что весь день снег кидали. С крыши-то поскидывали. Вот здесь куча была. Вот раскидывали, убирали. Новый снег не выпадал этот, но этого хватает. Хоть днем и было +2, +3. Вчера картошку занесли в летней кухне, боялись замерзнет. Прогноз-то был на минус, вот до сих пор еще -9. Покупали, такая хорошая картошка. На оптовом рынке по 40 рублей килограмм. Елочку вчера на кухне убрала. Поставила цветы, все цветы несу сюда, потому что у нас кухня очень солнечная, светлая. Вот сейчас солнышко сюда светит. Пеларгонии мои. Покупала маленькие. Хочу их летом высадить на улицу. Вот 4 цвета у меня. А вчера у меня поставила показать. Розочка распустилась. И вот еще бутончики. Красавица. А пуансетия, смотрите, стали эти желтые листочки зеленеть. Вот сверху было все желтое, а теперь уже зеленеет. То есть это она отцветает. Когда полностью вся позеленеет, ее надо будет обрезать.
Здесь тоже зеленеть начали листочки. Розочка мелкая. Но когда покупали, вот полностью здесь было все в розочках. Потом все засохло, я все обрезала, новые веточки, листики новые наросли. И вот новые бутончики. Не поехал Костя в больницу, сказал, это не перелом. Ну, значит, будем освобождать вот эту комнату полностью. А то уже собрался за блоком ехать, стена будет из блока. Ну, а чтобы заниматься здесь ремонтом, надо все освободить. Вот с кухни елочка. Еще в зале уберу и сложу все. Ну, короче, надо все освобождать. В летней кухне ремонтом заниматься холодно, там отопления нет. Будем здесь перегородку строить. Вчера ездили, посмотрели блок. Вот надо покупать, везти. Вот такие планы на сегодня. Ну и вот эту надо елочку еще убрать. Довязала комбинезон. Еще не стирала. Вяжу потихоньку ночами. Такую шапку связала. Вот такой комплектик. Снута шапочка. Повязки. Вязать хочется. Поэтому ночами вяжу. И складываю это все. Такая шапка. Вязать хочется, но некогда, поэтому такими мелкие вещи вяжу. То, что побыстрее. Сюда надо еще шапочку связать и пинетки. Освободили мы комнату. Вот эта комната 35 квадратов. Показываю, что 2 двери есть. Костя начал разбирать камин. Спросите, зачем? Сейчас буду объяснять. Дымоход сделан в несущей стене. И вот там всего 1 кирпич. От этого идет холод. Это первое. Второе. Здесь же будет спальня, и он нам здесь не нужен. Поэтому вот начинает с камина. Сейчас будет убирать мусор. Ну, много как бы вчера разобрал. И кроме этого, видите, здесь мокнет. Там и труба неправильно была сделана. Вот поэтому сейчас все здесь разберет, заложит кирпичом. Поставим стену. Здесь все почистит, заштукатурит. О. Кстати, по этой мокрой стене, вот около камина, отправляла фотографии хозяйки бывшей.
Она сказала, у нас не мокло. Ну как не мокло? А мы-то что такого здесь сделали, чтобы она у нас мокла? Вот, ну, Бог судья им. Мы, конечно, эту проблему устраним. Ничего страшного. Просто работы лишней добавилось. Так-то камин построен, ну, неплохо. Но как можно было там оставить на внешней стене всего один кирпич? Естественно же, что холод идет оттуда и сыреет, мокнет. Когда мы поселились, мы его затапливали, проверяли. Он топился, да. Но так как здесь дверки нет, то дрова, искры вылетают на ламинат. Мы ездили в Славянск, фирму, которая занимается стеклом. Они сказали, жаростойкое стекло будет стоить 20 тысяч. Закаленное стекло они заказывают с Махачкалы, оно будет стоить 4000. Вот. Ну а когда вот пошли дожди и пошла эта сырость, то уже отпала эта проблема со стеклом. Стекла не будет, и камина тоже. Вот. У нас уже другой день. Всю ночь шел дождь. Теперь все массово тает, все бежит. В ливневках замерз лед. Костя сейчас слазил лед оттуда, выбирал. Но днем дождь, ночью будет мороз -2. Снег будет таять. Ну, он уже тает. Как бы хорошо за ночь. Ну, а я с вами прощаюсь. Новый день. Буду снимать новые видео. Такой восход у нас. Пока-пока.